Володимира на цьому проєкті це перший досвід співпраці з дітьми. Я так розумію, що ви з надією так захопилися, тому що Надя теж зірковий наставник. Що вже і про своїх дітей почали думати. Ну, це був такий гігантський опит плані тесного і длідільного спілкування з дітьми. Надя раскрылась вообще, конечно, с другой стороны. Она а, очень такая, знаете, ранимая, она всегда слушает детей. То есть дети ей, конечно, вешают на уши сразу очень много лапши, начинает играться, она не может выбраться из этой сказки. Я думал, что я всегда буду строгим, конечно, отцом и там а та, -та. А я, я понял, что вообще я буду таким, не знаю, каким-то ну, мне нравится с ними, я понял одну, одну вещь, мне нравится с детьми общаться как со взрослым. И насчет детей с Надей, ну, вот этот проект показал, что мы оба готовы к этому. Единственное, конечно, нужно, просто к этому нужно теперь прийти, не знаю, физически или как-то -как морально, потому что здесь все получилось. Я так понимаю, что вы стали на великий крок ближе до народжения детей? Вы с уже начали про это серьезно говорить дома? Ну у нас нет такого типа Надя иди сюда, сейчас нужно срочно поговорить. Я тут значит пришел с проекта, нам нужны дети. Когда Надя смотрит, как я общаюсь с детьми, она говорит: "Вова, я вижу, ты готов стать отцом". И когда она говорит такие фразы, я готова стать мамой, я хочу подарить тебе ребенка. Когда эти фразы звучат, конечно, невозможно остаться равнодушным или сказать нет, Надя, давай подумаем у нас карьерный рост, давай сейчас сверим графики концертные. Нет, просто тут, конечно, еще боязнь понятно, это любая девушка боится э, за то, что вот есть, да, какая-то карьера успешная. Это одно. Есть потом, как это больно или не больно, потому что сейчас какой-то наплыв вокруг нас людей, которые все рожают. Наши друзья просто все поголовно родили практически. И это тоже, конечно, давит. И плюс еще проект здесь, э, который нас под под подталкивать. Я думаю, что это рано или поздно произойдет, и, скорее всего, не поздно. Ну, а там уже как наверху решили, так и будет. Вы с Надеей Дорофеевой, человек и дружина в дома, але на проекте «Маленькие гиганты» вы конкуренты. Вы приносили ось эту конкуренцию до дома. Абсолютно было все спокойно, и мы, наоборот, хвалили друг друга и восхищались детьми, которые у нас есть в команде и которые есть в других, у э, других тренеров. Самое интересное, в гримерке Остались, она забыла, она убегала на концерты и оставила листочек, который подарили дети. Я ее забрал домой. Надя было там столько радости. Она говорит: я забыла я негодяйка, ай-яй-яй. -ай! Но теперь у нас дома лежит листочек, который нарисовала ее команда, вместе с Надей там нарисована. И это шикарно. Мы вот не спорим, просто восхищались друг другу